Федот. Вот так встреча! Стало быть, я сумел тебя добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Чем тоску и дохандря жизнь расходовать зазря. Может, сплаваешь со мной до российского царя? Прогуляйся, освежись, с белым светом подружись. Что за жизнь без приключений? Просто ужас, а не жизнь. Голос. Я полезных перспектив никогда не супротив. Я готов хоть к пчелам в улей, лишь бы только в коллектив. Прикажи, я хоть куды, хоть на добычу руды. Буду вкалывать за даром, без питья и без еды. Я к любому делу гож, я в любые двери вхож. Я что хошь тебе достану, аж подкованную вошь. Федот, вошь? Она, конечно, что ж. Вошь, она неплохо тож, но на энты насекомый далеко не уплывешь. Раздобудь мне лучше флот, али лодку, али плот, если ты такой умелый в этом смысле полиглот. Нам к утру часам к пяти надо быть уже в пути, потому как нас в России заждались уже поди.